Уважаемые подписчики, добрый день! Рады представить вам первый в Украине коммерческие грузовые автомобили Deo Maximus MCV. Deo Maximus MCV является уникальным предложением в сегменте 18-тонных грузовиков, но об этом немного позже. Несколько слов о компании Deo Trucks. Завод был построен в 1995 году в городе Гунсан, Южная Корея. Уже в 2017 году завод пережил существенную модернизацию, что очень положительно повлияло на качество выпускаемой продукции в сегменте тяжелых и средних грузовиков. Водитель – это профессия, которая требует максимальной концентрации и выносливости. И чем комфортнее автомобиль, тем больше шансов доставить груз в целостности и сохранности. Автомобили уже в стандартной комплектации достаточно богато оснащены. Дневные ходовые огни, фары прожекторного типа, большой набор сферических и асферических зеркал, которые существенно увеличивают уровень обзорности водителя. Также автомобиль конструктивно задуман, чтобы в нем было большое и необходимое количество вещевых отсеков, которые позволяют туда разместить все необходимое оборудование и личные вещи водителя. Основные вещевые отсеки находятся с левой и с правой стороны грузового автомобиля в легкой доступности. Замок открытия находится непосредственно за водительской дверью, благодаря которому можно избежать непредвиденного открытия дверей во время движения. На данном автомобиле установлены колеса радиусом 22,5, которые являются эталонным и стандартом для рынка коммерческой техники и коммунальной техники в Украине. В данном экземпляре колесная база составляет 5 метров 50 сантиметров, но также у клиента есть уникальная возможность заказать колесную базу, начиная от 3 метров 70 сантиметров, заканчивая 5 метрами 80 сантиметрами. Широкие возможности в выборе колесных баз позволяют установить на раму автомобиля огромный спектр специализированных настроек, начиная от коммерческих простейших бортовых платформ и фургонов с холодильным оборудованием, заканчивая специализированными и коммунальными настройками, такими как автовышки высотой от 30 заканчивая 55 метрами, а также сложнейшими мусоровозами объемами от 10 до 16 кубических метров. Уже в стандартной комплектации автомобили оснащены механизмом электроподъема кабины, что чрезвычайно удобно для обслуживания и осмотра автомобиля. Данный автомобиль укомплектован турбодизельным двигателем производством компании Doosan. Объем двигателя составляет 5,9 литра. Максимальная мощность 280 лошадиных сил, которая доступна при 2500 оборотов в минуту. Крутящий момент 981 ньютон-метр при 1400 оборотов в минуту.
Данный двигатель работает в паре с коробкой ZF на 6 передач. Также доступны модификации на автоматических коробках передач производства компании ZF и Ellison. Эксклюзивным дистрибьютором на территории Украины коммерческой техники Deo Trucks является компания «Авторегион». За более подробной информацией, а также всем модельным рядом и более подробными техническими характеристиками, вы можете ознакомиться на официальном сайте компании. Переходите по ссылке в описании. Также компания «Авторегион» приглашает всех желающих пройти тест-драйв. Всем спасибо!